Надо вам заметить, пьянею я от одной рюмки. И от этого становится хорошо на душе. И в то же время так грустно, что и высказать не могу. Вспоминаются почему-то молодые годы. И хочется почему-то бежать. Ах, если бы вы знали, как хочется. Бежать! Бросить все и бежать без оглядки. Куда? Все равно. Лишь бы бежать от этой дрянной, пошлой, дешевенькой жизни, превратившей меня в старого жалкого дурака, старого жалкого идиота. Бежать от этой глупой, мелкой скряги моей жены, которая мучила меня 33 года. Бежать от музыки, от кухни, от жениных денег, от всех этих пустяков и пошлостей. И остановиться где-нибудь далеко-далеко в поле. И стоять деревом, столбом, огородным пуглом под широким небом и глядеть всю ночь, как над тобой стоит тихий ясный месяц. И забыть, как бы я хотел ничего не помнить. Как бы я хотел сорвать с себя этот старый подлый фрачишка, в котором я 30 лет назад венчался. Которым постоянно читаю лекции с благотворительной целью. Вот тебе, Дарья, ветер, жалок, как эта самая жилетка с ее поношенной облезлой спиной. Не нужно мне ничего, я чище и выше этого. Я был когда-то молод, умен, учился в университете, мечтал, считал себя человеком. А теперь не нужно мне ничего. Ничего, кроме покоя.